Що додають у кольоровий сир та чим підфарбовують звичайний? То чому якісний сир не може коштувати менше 200 гривень за кілограм? Ви дивитесь «Якісне життя» на телеканалі «Київ». Залишайтесь з нами і знатимете більше. Выдержанный сыр крошится. Если выдержка у него больше полугода, то очень часто, и это сыр из хорошего региона, то у него очень часто появляются такие кристаллики, и, ну, то есть он не просто крошится, у него там появляются такие белые вкрапления. Если вы увидите такое в старом сыре, это говорит о том, что сыр хорошего качества из хорошего молока. Також варто зважати на те, з чим ви плануєте його вживати. Ну, мы рекомендуем молодой сыр все-таки на бутерброды. Вот. А если вы хотите что-то покрошить там себе в пасту, макароны, или на пиццу, или какие-нибудь салаты, или блюда, то давайте следовать там европейским традициям и только старые сыры. Выдержанные, старые, и тогда и у них вкус мощнее, и они как бы созданы для того, чтобы быть вкусовой такой вот специей, приправой как бы для таких вот блюд. А тепер поговоримо про колір сиру. Майже усі сири з коров'ячого молока підфарбовують, каже Денис. Практически все сыры из коровьего молока, которые там вот, попадаются у вас на полках, они все подкрашиваются исторически желтым цветом. Но если мы возьмем любой старый сыр, там вот, допустим, вот этот, или этот, вы видите, они такие оранжевые. Вот эти все сыры все-все-все подкрашивают. Если это анаты, это плоды олеандрового тропического дерева. А если это бета-каротин, это, соответственно, вытяжки либо из морковки, либо из кукурузы. Этот конкретно сыр, у него все красители абсолютно натуральные. То есть это вытяжки из батата, сладкой картошки, из вишни и яблока. Твердий сир, за умови, що він якісний і натуральний, це корисний продукт, стверджують дієтологи. В ньому велика кількість кальцію, який добре засвоюється. Сир – це концентрований жирний продукт. Якщо ви почитаєте на упаковочках, да, то там жирність 50-60%, 40%. Ну, є невеличка, там 18-20%, але таких сирів не дуже багато насправді. Тому варто знати, що в день в середньому 25-30-35 грамів сиру достатньо, бо в ньому міститься велика кількість жиру, велика кількість холестерину. Холестерин насправді нам потрібен, але ми маємо знати міру. Під час вживання сир варто поєднувати з фруктами, ягодами та овочами. Невдалим поєднанням вважається м'ясо з сиром, адже залізо з м'яса і кальцій з сиру не будуть засвоюватись організмом. Ви дивились «Якісне життя» на телеканалі «Київ». Смакуйте сири і обирайте найкраще!